Шишки на меду тоже собираем в лесу. Сами ходим в лес, собираем, настаиваем на меду. Мед разнотравие. Настаивается месяц-два. Здравствуйте! Сегодня расскажем немножко о нашей продукции. Продукция лесная, в лесу собираем и дома уже готовим. Дальше. Вот эта сосновая шишка на меду. Она идет от кашля, отхаркивающая, легкие, бронхи. Курильщикам тоже можно попить, чтобы сильно не кашляли. Вот эта сосновая шишка на спирту. Она идет сосудорасширяющая, инсультникам хорошо попить. Значит, наружно можно применять артроз, хондроз, натираться. Так. Кровь морала, барсучий жир. Кровь морала, пантогематоген. Сюда добавлена кровь со спиртом обязательно, чтобы кровь не сворачивалась. Травка женьшень, мед, простатит, потенция, мочеполовая вся система, анемия у кого, малокровие. Иммунитет хорошо поднимает. Барсучий жир. Бронхи, легкие, пневмония, туберкулез, то есть все простудные заболевания. Очень хорошая штучка, простуду снимает, воспалительные процессы снимает. Ноги у кого болят, артрит, тоже можно натираться. Калина красная на меду и калина красная на спирту. Калина красная на меду. Такая вкусненькая ягодка, интересная, горько-сладкая такая получается. Тоже простудные заболевания можно, давление повышенное попить. Иммунитет тоже хорошо поднимает. На спирту ягодка. Калина. Настоечка. Давление повышенное, пониженное. Хорошо попить. Раз-два в день. Витаминки, много витаминок там. Все с леса. Грибочки наши. Грузди, маслятки и валуи. Маслятки. Они такие нежные на вкус. Мягкие. Грузди. Ну, уже под вёрш, конечно, идут грузди. Здравствуйте! Вот хотела рассказать о нашем небольшом бизнесе. Занимаемся мы давно, уже 6 лет у нас стажа. Занимаемся в основном всем домашним, домашнее производство. И, естественно, ездим в лес, собираем грибочки. И вот такая вот красавица у меня тоже рядом со мной всегда. Иди погуляй. Так, что я хочу сказать. Есть вот такая калина красная на меду. Она идет от давления, повышенное, пониженное, стабилизирует давление. И такая, не только от давления, желудок. Очень такая интересная ягодка с медом получается. Очень вкусная и полезная. Ягода лесная, у кого-то в огороде она тоже растет, но мы в лесу собираем, это лесная. Так, есть вот такая сосновая шишечка. Сосновая шишка на меду, она молоденькая шишка, сейчас собираем ее саму даже еще можно кушать. Она еще мягкая и все полезные свойства внутри. Она идет от кашля, легкие, бронхи, иммунитет тоже хорошо поднимает.
у кого кашель, то есть как бы даже застоявшийся кашель, если хорошо, регулярно принимать, стабильно, то хорошее народное средство. То есть чисто на меду. Чисто на меду. Но она жидковатая. Сейчас может быть, да и не сейчас она может быть жидковатая, потому что шишка работает, когда она разжижает вот этот мед весь. И весь сок отдает, и получается она жидковатая. Ну и еще и на солнышке сейчас стоит просто. А так вот такая вкусненькая, приятная. Так, ну вот это вот травка чистотел, настоянная на спирту. Настоечка вот такая, это кожные заболевания все. Если вы знаете, чистотел лечит все кожное. То есть грибок на ногах, герпес, какие-то пятнышки на теле. Можно в ванну добавлять, полежать немножечко в этой травке настоечке. Можно просто ватным тампончиком смазывать вот эти наболевшие места. Так, что еще? Так, вот есть вот такая шишечка тоже, но она уже идет на спирту. На спирту она вот тоже идет и от кашля. Зоб у кого хорошо помогает тоже. Потом она идет сосудорасширяющая, очень хорошая. Вот у кого инсульт, если месяца 3-4 попить с перерывами, то она расширяет сосуды, то есть как бы становится легче. Ну там с перерывами, конечно, пить долгая эта история, конечно, но штучка хорошая. То есть как бы уже проверено, клиенты приезжают, заказывают, берут очень многие. Вот такая штука на спирту. И от кашля, кстати, тоже можно. Так, что еще у нас? Теперь пошли грибочки. Есть валуи, есть шампиньоны, маслята, опята.